Hare Krishna, Jaya Guru Maharaj. Если ты права, хамбала бизнеса, сугуру чусила Прабхупада. Yeah, Hare Krishna, my humble obeisances, all glories Prabhupada. So can I begin? Yes, Guru Dev Madhurilala Mataji will translate. She is here. Okay. Hare Krishna, dear Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. Hare Krishna, my humble obeisances, all glories Prabhupada. Okay, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskrityam Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jayamudirayat. Настапраешу вабадрешу нитям бхагавата севая бхагавати уттама Today we're reading Srimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 19, Text number 12. Сегодня мы читаем Шримад Бхагаватам, песня первая, глава 19, текст номер 12. Сукопавиштеш ватате шубуя крита пранама свачекиршитам ят вигьян All right, translation. Перевод. После того, как Риши и другие удобно уселись, царь, смиренно стоя перед ними со сложенными ладонями, рассказал о своем решении поститься до прихода смерти. Комментарий. Хотя царь уже решил в ожидании смерти поститься на берегу Ганги, он смиренно рассказал о своем решении, чтобы узнать мнение присутствовавших великих авторитетов. Любое решение должно быть подтверждено авторитетом. Этим обеспечивается совершенство любого дела. Из этого стиха явствует, что монархи, правившие в те времена, не были безответственными диктаторами. Они тщательно следовали авторитетным мнениям святых и мудрецов, соответствующим указаниям вед. Как совершенный царь, Махараджа Парикшит вплоть до последних дней жизни следовал этим правилам, во всем советуясь с авторитетами. Om Magyanatmarandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurmilitanena Tasmai Shri Gurave Namaha Panchakalpatarubhyascha Kripasindubha Evacha Patitanam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasade Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Okay, so we're hearing about Maharaj Parikshit, how he's made his decision. Well, Maharaj Parikshit, anyway, he is inquiring from the great sages present about his decision to fast until his death. Итак, мы слушаем о том, как Махараджа Парикшит принял решение поститься до смерти, и о том, как он спрашивает у собравшихся святых и мудрецов о правильности этого решения. So he wants them to confirm his action that he's doing the right thing. Он хочет услышать от них подтверждение, что он поступает правильно.
And Srila Prabhupada describes how this is the Vedic culture, that you must take, instruct, you must, whatever you want to do or decide to do, you should confirm it with the higher authorities. И Шрила Прабхупада в комментарии упоминает, что в этом и состоит ведическая культура, что когда вы решили что-то сделать, вам нужно подтвердить правильность этого у высших авторитетов. The higher authorities means the brahmanas and sages and saints, as well as the spiritual teachers and the, also the shastra. Высшие авторитеты — это Hare Krishna. Hare Krishna. Yeah, can you hear me? Yes, yes. So there are three authorities: sadhu, shastra, guru. Есть три авторитета — это гуру, садху и шастра. And we see in the Bhagavad Gita, in the 13th chapter, Lord Krishna is discussing about the nature of the soul. И в 13 главе Бхагавад-гиты Господь Кришна говорит о природе души. And the question is whether there is one soul or whether there are two souls. И там обсуждается вопрос, душа одна или или их две. Those people who are following the path of Shankaracharya, they'll present the impersonal understanding that there's one soul. Люди, которые следуют философии Шанкарачарьи и имперсональному пониманию, утверждают, что душа одна. So they are referred to as monists. Monists meaning the oneness, state of oneness, that everything is one. И они придерживаются философии монизма, которая утверждает, что все едино. And on the other hand, there are the dualists, the Vaishnavas, who present that there are two souls. There's a super soul and the Jivatma, the individual soul. А с другой стороны стоят дуалисты или вайшнавы, которые понимают и проповедуют философию, что души две, есть сверхдуша и индивидуальная душа, дживатма. And so in the 13th chapter, Lord Krishna is discussing this point, and he established, he quotes the three different authorities. He says the scriptures. He said the Vedanta Sutra says like this. И в 13 главе Бхагавад-гиты Господь Кришна также утверждает, что это так и есть, что есть две души. И он ссылается на три типа авторитетов. И первое — это шастры. Он ссылается на Vedanta Sutra. And then he quotes also the great sages. And saints. Также он. What is their opinion? Также он цитирует утверждения и заключения великих святых и мудрецов. And then he gives also his opinion. И также следом он представляет свое мнение. So in this way, sadhu, shastra, and guru are presenting. И таким образом там представлена точка зрения гуру, садху и шастр. So it's an important point that whatever we decide to do, we should not act independently and just decide to do things just by our own inspiration. И здесь очень важный момент, который нужно понять, что бы мы ни решили сделать, мы не должны действовать независимо, просто по своему наитию. And you can see Srila Prabhupada in establishing the ISKCON movement, he was very careful. He didn't choose any one person to lead the society,
But he had a committee, a G, what called the Governing Body Commission, the GBC, many people together. И когда Шрила Прабхупада устраивал организационную структуру ИСККОН, он был очень осторожен и не передавал полномочия управления одному человеку. Он создал комитет, состоящий из многих преданных, и назвал его GBC. It is said one stick can easily be broken, but many, many sticks together are not so easy to break. Говорится, что один прут очень легко сломать, но если взять целую вязанку прутьев, то уже не получится так легко их сломать. It is also said that absolute power power corrupts. Power corrupts, and absolute power corrupts absolutely. I'm sorry, I didn't get the point. First, what part is power corrupts people. If someone's given power, they can become corrupted, they become ruined. They can it can go to their head and they abuse the power. Okay, I got it. Говорится, что власть развращает, а абсолютная власть развращает в абсолютной степени. Okay, and therefore, in organizing a society, Srila Prabhupada wanted that many devotees together would manage everything and decide everything amongst themselves. Поэтому Шрила Прабхупада хотел, чтобы во главе общества стояло... Yes. Шрила Прабхупада хотел, чтобы во главе общества стояла группа преданных, и они сообща принимали решения и обсуждали между собой. So the Krishna conscious process is like that. That we don't want to be impulsive and independent, but we want to be guided by authority. И таков процесс сознания Кришны. Мы не должны быть независимыми и импульсивными. Мы должны действовать под руководством старших. So, Krishna consciousness requires cooperation. We work together, help each other. И сознание Кришны требует сотрудничества, совместной деятельности, объединения и совместной деятельности. Krishna consciousness requires us to be surrendered. And that surrender, of course, surrender, we surrender to Krishna. Сознание Кришны требует от нас предания, предания в первую очередь Кришне. We want to be guided by Krishna and Krishna's representatives. Мы должны действовать под руководством Кришны и его представителей. And here you can see Maharaj Parikshit. How he's acting so carefully, even up to the point of his death. И здесь мы видим пример Махараджи Парикшита, который действует очень осторожно и следуя этим правилам даже перед лицом смерти. Now, he has to present himself coming before the great sages. Naturally, he's humble because we could say, well, it's natural he's humble because he's got cursed to die. So he's got the death sentence on him. So it's natural he'll be humble. И здесь мы видим, как он выходит перед мудрецами,
представляя себя, и в этот момент он очень смиренен. Но кто-то может сказать, что, ну, естественно, что он смиренен, поскольку он ведь уже перед самым лицом смерти его прокляли на смерть. But Maharaj Parikshit is also inquiring about his action, if he's doing the right thing by fasting to death. Но также Махарадж Парикшит здесь задает вопрос о том, правильно ли он поступает, верно ли его решение поститься до смерти. Now, there are many alternative things he could have done. И у него был большой выбор в пользу каких-то других действий. You know, he could have asked the sages to help him, to protect him from death. Он мог, например, попросить этих мудрецов защитить его от смерти. But he accepts the curse. Но он принимает это проклятие. And now he wants to fast. И сейчас он намерен поститься. Just like we're approaching the Bhishma Panchak, which is at the end of the Chaturmasya. And it совсем скоро наступит Бишма Панчака, которая знаменует собой конец Чатурмаси. So, if somebody didn't do any austerity during the Chaturmasya, they may like to do some austerity during the Bhishma Panchak, which is the last 5 days of the Chaturmasya. И те, кто не совершал аскез в период всей Чатурмаси, могут хотя бы принять на себя какие-то аскезы в течение Бишма Панчики, которые приходятся на последние 5 дней Чатурмаси. And the austerity, you know, you can see Maharaj Parikshit, his austerity, he's going to fast, but of course Lord Krishna is going to arrange not just simply fasting, but he's going to be hearing Srimad Bhagavatam. И здесь мы видим пример аскезы Махараджи Парикшита. Он собирается поститься до смерти, но он не просто собирается поститься, но также он планирует слушать Шримад Бхагаватам. And he'll be hearing with rapt attention, very, very carefully. И он будет слушать с неотступным вниманием, предельно внимательно. So the fasting takes away all thought of, you know, what you're eating, what you're going to enjoy. The fasting. Когда человек постится. The fasting means his attention will be more focused. Когда человек постится, он избавляет себя от мыслей о чувственных наслаждениях, от размышлений, что я буду сегодня есть, чем я буду наслаждаться, и делает его внимание более сосредоточенным. Srila Prabhupada told Prajumna. Prajumna was Prabhupada's Sanskrit editor, and he told him, he said, fasting is necessary for spiritual life. Шрила Прабхупада сказал Прадьюмне, своему секретарю по редактору по санскриту, что пост необходим для духовной жизни. Of course, we're all fasting. We fast from meat and fish and egg. So that's also fasting. Конечно, мы все уже и так постимся. Мы постимся на мясо, рыбу и яйца, и это уже пост. But Maharaj Parikshit is going to do the full fast. He's going to fast even from water. Но Махараджа Парикшит здесь собирается держать полный пост даже на воду.
Of course, fasting is sometimes people will do fasting for political purposes. That's not good. Иногда, правда, бывает, что люди постятся из каких-то политических соображений, и этот пост не несет ничего хорошего. Just like some politicians, was it Mahatma Gandhi was fasting? He wanted to get independence for India. Например, такой известный политик, как Махатма Ганди, постился ради того, чтобы завоевать независимость для Индии. So, in Krishna consciousness, the fasting is done for to allow us to have more control over the mind and senses. Но в сознании Кришны пост предназначен для того, чтобы мы могли лучше контролировать свой ум и чувства. So that we can focus more on our service to Krishna. Чтобы мы могли лучше сосредоточиться на своем служении Кришне. So Maharaj Parikshit, he is also fasting. And he wants to prepare himself for his death. Итак, здесь Махараджа Парикшит тоже соблюдает пост, и он хочет подготовиться к моменту смерти. Maharaj Parikshit is prepared to simply hear. Махараджа Парикшит готовится просто слушать. Sukadeva Goswami is going to appear, and naturally, there will be an opportunity for Maharaj Parikshit to focus fully on the teachings of Sukadeva. Скоро там появится Шукадева Госвами, и у Махараджи Парикшита будет полная возможность сосредоточиться на учении, которое будет говорить Шукадева Госвами. Махарадж Парикшит wants to fully absorb himself in the thoughts of Lord Krishna. Махараджа Парикшит хочет полностью сосредоточиться, полностью погрузиться в размышления о Кришне. And Lord Krishna arranged to send a Krishna devotee to him to instruct him. И Кришна распоряжается таким образом, что посылает к нему чистого преданного, который будет его наставлять. So in this way, Maharaj Parikshit was able to focus fully, because Maharaj Parikshit, coming from the family of Arjun, he had a natural attraction to Lord Krishna. И это позволило Махараджу Парикшиту добиться полной концентрации, поскольку Махараджа Парикшит происходит из семьи Арджуны, и поэтому у него есть естественная привязанность к Господу Кришне. So when two devotees come together, they will discuss Krishna. А когда двое преданных встречаются, они обсуждают Кришну. This is the process of devotional service, as it's described in the Bhagavad Gita. Это процесс преданного служения, который описан в Бхагавад-гите. In the 10th chapter, text number 9, Lord Krishna says, "The thoughts of my pure devotees dwell in me. Their lives are surrendered unto me, and they derive great satisfaction and bliss by enlightening one another and conversing about me." В Бхагавад-гите 10.9 Господь Кришна говорит, что умы
моих преданных поглощены мной, их жизни посвящены мне, и они черпают великое наслаждение, обсуждая, говоря друг другом на темы, связанные со мной. And Lord Kapila, also in his teachings to Devahuti, he tells Mother Devahuti how topics of Lord Krishna are very pleasing to the ear and to the heart. И Господь Капила также говорит своей матери Девахути, что темы, связанные с Кришной, доставляют великое наслаждение ушам и сердцу. So Maharaj Parikshit is showing he's ready to hear. He doesn't want to do anything else. He just wants to hear. Итак, здесь Махараджа Парикшит показывает, что он абсолютно готов к слушанию, и он не хочет заниматься ничем другим. He's not going to eat, and he's not going to sleep. Он не будет есть и не будет спать. And he's not even going to drink water. Он даже не будет пить воду. But before he does that, he wants to make sure that this is the right action. And so he's asking these sages, is this all right if I do this? Но перед тем, как приступить к посту и слушанию, он хочет убедиться в том, что он поступает правильно, и он обращается к мудрецам, чтобы они подтвердили его решение. He wants to get the blessings. If they approve, then it's like giving blessings to him. Он ждет их благословений, поскольку если они подтвердят, разрешат ему это, то значит они благословят его. So, in every endeavor, we want to get the blessings of the sadhus and the authorities, that they should bless us, that, may you be successful. В любой своей деятельности мы хотим получать благословение от садху, от святых людей, чтобы они сказали нам, да, делай, пусть это будет успешным. In the Chaitanya Charitamrita, we read how Krishna Das Kaviraj went to each of the deities in Vrindavan and prayed to them that he could write the Chaitanya Charitamrita. В читании Чаритамрите мы можем прочитать о том, как Кришнадас Кавирадж Госвами отправился к каждому божеству во Вриндаване и попросил у них благословения на написание читания Чаритамриты. He went to Madan Mohan and he went to Govinda and he went to Gopinath, the three principal deities of Vrindavan. Он был у Мадана Махана, у Говиндаджи и у Гопинатха, у трех основных божеств Вриндавана. Right. Мадан Махан is the deity of Sambandha Gyan. Мадана Махана — это божество, олицетворяющее Самбандху Гьяну. And when he was praying there to the deity of Madan Mohan, the garland fell off the deity. So the pujari came and gave him the garland. И когда он молился Мадана Мухану, с божества соскользнула гирлянда, и пуджари отдал ему эту гирлянду. It was like a blessing from the deity. Это было благословение от божества. Just like when Bhaktisiddhanta Sarasati was a young child, his mother put him in front of the Jagannath deity at the time of Rath Yatra. Когда Бхактисиддханта Сарасвати был ребенком, его мать положила его перед божеством Джаганатхи во время Радха-Ятры. And when, while he was at the feet of Lord Jagannath, the garland fell off onto the baby.
И когда этот младенец находился у стоп Господа Джаганатхи, то с Господа Джаганатхи на него упала гирлянда. That was considered very auspicious. И это был очень благоприятный знак. So similarly, when couples have a child, they will like to bring the child to the deity and place the child in front of the deity. Молодые пары с маленькими детьми любят приносить их к божествам. They will come to the temple and place the child just on the floor at the feet of the deity. Они приходят в храм и кладут ребенка на пол перед божеством. And in this way they will request the deity to give blessings to their child, that their child will be a nice devotee. Они кладут ребенка к стопам божества и таким образом получают благословение божества, чтобы ребенок вырос хорошим преданным. Before Prabhupada went to America, he went to Shantipur, the home of Advaita Acharya. Перед тем, как отправиться в Америку, Шрила Прабхупада был в Шантипуре, в доме Адвайты Ачарьи. And he prayed there. And he cried there. And he told the head priest, the pujari there, that he was going on an impossible mission. И он там молился и плакал, и сказал местному пуджаре, что он отправляется на невыполнимую миссию. Of course, the pujari didn't take very seriously at the time, but it was some years later that he met the devotees from, and he saw, then he saw the picture of Prabhupada, and he recognized him. Этот пуджари тогда не воспринял эти слова всерьез, но позже, годы спустя, он встретил преданных учеников Прабхупады, у которых была его фотография, и он узнал Шрилу Прабхупаду. So you want to do something? You want to do something for the pleasure of Krishna? We don't want to just do it independently, but we do want to get the blessings for this, what we're trying to do. И когда мы хотим сделать что-то ради удовлетворения Кришны, мы не должны делать это самостоятельно. Мы должны прежде попросить благословений на это действие. And as devotees, sometimes people will come to us and ask us for blessings. А иногда наоборот, будучи преданными, так как мы преданные, к нам приходят люди и просят у нас благословений. So we will bless them. We will say, Krishna Matir Vastu. May your mind always be on Krishna. И мы благословляем их и говорим, пусть твой ум всегда будет сосредоточен на Кришне. So this is how Lord Chaitanya used to bless people. Так благословлял людей Господь Чайтанья. So we follow this example of Lord Chaitanya. We also tell people, may you always be in Krishna consciousness. И мы следуем примеру Господа Чайтаньи и тоже говорим людям, пусть, как сказать, всегда оставайся в сознании Кришны. So to get blessings is part of the Vedic culture. It's the duty of the devotees to give blessings, and if we're going to do something ourselves, we should also want to get blessings. Итак, это часть ведической культуры.
преданные должны давать благословение, и перед совершением каких-то действий они должны также просить благословения. We want to recognize that we're all under the control of Krishna, Lord Krishna. He's the supreme controller. Мы должны осознать, что все мы находимся под контролем Господа Кришны, поскольку Он верховный контролирующий. So if Krishna desires, then we can be successful. Мы можем добиться успеха, если на то будет воля Кришны. So devotee is always surrendered to Lord Krishna, whatever is Krishna's desire. Преданный всегда предается Господу Кришне и планам Господа Кришны. Он действует всегда по планам Господа Кришны, по его желаниям. Maharaj Paritu is a great devotee. He's a Shaktavesha avatar. He's empowered to rule. And so he was a great king. Махараджа Притху, великий преданный и Шакти Веша Аватара, уполномочен, тот, кто был уполномочен править, и поэтому он был могущественным царем. So Lord Vishnu came to him and asked him what benediction he wanted. И к нему явился Господь Вишну и спросил, какого благословения ты хочешь? So Maharaj Prithu said to Lord Vishnu, he said, yeah, the in the material world, people are often anxious to get wealth. Some people want beauty. Some people want fame. He said, I don't want any of these things. He said, I simply want whatever you want to give me. И Махарадж Притху ответил, что в материальном мире люди часто стремятся к богатству, красоте и славе, но мне не нужно ничего из этого. Я хочу того, чего ты хочешь для меня. So Lord Vishnu said, very nice. I will give you pure devotional service. И Господь Вишну ответил, это прекрасно, я дарую тебе чистое преданное служение. So you can understand this is what the Lord would like to give all of us. He would like to give us all pure devotional service. И мы должны понять, что это то, что Господь хочет дать и всем нам, чистое преданное служение. And that pure devotional service is available for everyone. It begins when we start to chant the Hare Krishna mantra. И это чистое преданное служение, оно доступно всем нам, и оно начинается с воспевания Хари Кришна мантры. Of course, we have to practice chanting. We have to develop our love for Krishna. Конечно, мы должны практиковать воспевание и развивать свою любовь к Кришне. We have to give up our independent attitude and simply surrender. Мы должны отбросить свою тенденцию к независимости и просто предаваться. And we should trust in Lord Krishna, that he knows what is right for us. И мы должны верить Господу Кришне, доверять ему, что он знает, что лучше для нас. Okay. So we'll stop here and we'll ask if there's any questions. На этом мы остановимся, и есть ли какие-то вопросы? Хари Кришна, если ни у кого нет, то я тогда пока спрошу.
Харе Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, пожалуйста, примите мои смиренные поклоны, все слава Шриле Прабхупаде. Вот если человек, который уже несколько лет в сознании Кришны, тем не менее, вместо Кришна Катхи все-таки хочет смотреть мирские фильмы и читать мирскую литературу, значит, у него нет вкуса к шастрам, если я правильно понимаю. А почему же у него тогда за несколько лет в сознании Кришны так и не развился этот вкус? И почему ему до сих пор мирские фильмы и книги кажутся привлекательными? Харе Кришна, dear Guru Maharaj, please accept my humble obeisances of Guru Srila Prabhupada. My question is, if a person who had been in Krishna consciousness for several years still wants to watch mundane films and read mundane literature instead of Krishna Katha, then he has no taste for Shastras, if I understand correctly. But why did he not develop a taste for the Shastras after several years in Krishna consciousness? And why do these mundane films and books still seem attractive to him? What's the reason? Well, means he was not reading the scriptures very carefully. Это значит, что он не читал Писание внимательно. He was not going deep into the scriptures. Он не погружался в Писание глубоко. He had missed the whole point of the scriptures. И он упустил самую суть Писаний. Yes, these things happen. You have to Don't be surprised who goes away from Krishna consciousness. Prabhupada told us, he said, don't be surprised who goes away. Just be surprised that somebody stays. Шрила Прабхупада говорил, не удивляйтесь, когда кто-то уходит из общества сознания Кришны. Удивляйтесь тому, что кто-то остается. Guru Maharaj, would you clarify, please? What does it mean to go deep into Prabhupada's book? What is the sign of deep in reading of meditation? It means you think about it. You think about it for a long time, and you consider it carefully. Что означает углубиться в изучение книг? Что значит глубоко понимать? Как понять, что мы глубоко понимаем? Ответ нужно... Это значит, что мы размышляем на эти темы и, как сказать, consider. Обдумываем. Да, да, обдумываем. Okay. Thank you very much, Guru Maharaj. Было еще, то есть в течение длительного времени мы способны размышлять. Так, в Раджарани Матаджи там следующую руку поднимала. Харе Кришна. Харе Кришна, Гуру Махарадж, Харе Кришна, преданные. Вопрос не совсем, может быть, по Кришна Катхе, который Господи Гуру Махарадж провел, но тоже в тему. Вот стих, вопрос по 3, 9, 14 комментарий. В данном стихе особенно важным является слово «раса». Господь Кришна наслаждается танцем раса. Ой, сейчас, подождите, съехал. Танцем раса с пастушками Вриндавана. А личность Бога Гарбхада Кашая Вишну наслаждается расой со своей внешней энергией, посредством которой он творит, поддерживает и разрушает материальный космос. Вот вопрос, как Гарбхада Кашая Вишну может наслаждаться внешней энергией? Ну, тут написано, но как? Как с материей можно наслаждаться вот в этих видах? Спасибо.
Харе Кришна. Так, 3.9.14 вы сказали, да? А вот вижу, так, сейчас я найду тут. Ага. Комментарий. Я не знаю, там большой он или нет. Нет, нет, я вот уже... Так, а как отключить автоматический перевод? Страница у меня по-русски делает, и все. А тут в чате есть, в Раджижане Матаджи скинула в чат. Да? А вам перевод нужен, да? Вам на английский? Да, я хотела на оригинал, на оригинальном ключе. Так, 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 сейчас, секундочку. А вот, показать оригинал, все, нашла. Так. Начинается с чего еще раз? С Пратани Сараса, да? Особенно важно. Ага. Так, а заканчивается ваша цитата? А вот гармония я вижу. Ага, все-все. But what is unprepared for the text on Shrimad Bhagavatam, the third canto, chapter 9, text number 14. It is said in the purport that the rasa dance is performed by Lord Krishna in the company of the covered damsels at Vrindavana, and the personality of Godhead, Garbhadakshaya Vishnu, is also engaged in rasa enjoyment with his external potency, by which he creates, maintains, and dissolves the entire material manifestation. Так, еще раз ваш вопрос, как он может наслаждаться или что? Как вы сказали? Да, как он может наслаждаться с материей? Посредством того перечисления. So, the question is, how can Garbhadakshaya Vishnu be engaged in rasa enjoyment with the matter, with external potency? Well, Garbhadakshaya Vishnu is also a spiritual, fully spiritual personality. He's also the supreme personality of Godhead. Garbhadakshaya Vishnu – это тоже полностью духовная личность. Это также духовная личность Бога. Well, he's a Purusha avatar. Он Пуруша аватара. We say always remember Vishnu or Krishna. So this is a form of Vishnu, Garbhadakshaya Vishnu. We should always remember him. Мы говорим, что нужно всегда памятовать о Вишну и о Кришне. И вот Гарбхадакшая Вишну – это также одна из форм Вишну, поэтому мы также памятуем о нем. And Vishnu, Vishnu is also the super soul in the hearts of all living entities. И также он проявляет себя как сверхдуша в сердце каждого живого существа. Garbhadakshaya Vishnu is the source of Lord Brahma. Lord Brahma is our Adi Guru. Из Garbhadakshaya Vishnu исходит Господь Брахма, который является для нас Ади Гуру. So in this way, Lord Vishnu can also enjoy the rasa dance. Поэтому Господь Вишну также может наслаждаться танцем раса. But it is said here that he is engaged in rasa enjoyment with his external potency. So her question is, why is it so? With his external potency or matter? With his external potency. Well. Yes. Who is it? Just like what is Lord Krishna's external potency? How is that represented? The external potency of Lord Krishna will be the material world. Внешняя энергия Господа Кришны проявляется как материальный мир. So similarly, the external potency of Garbhadakshaya Vishnu will be the material manifestation which is coming
From his navel, Lord Brahma's, the lotus coming, then Lord Brahma, and then Lord Brahma's doing the creation. So the whole material world is like external manifestation of, it's like his external potency. И для Гарбата Кашая Вишну эта внешняя энергия является материальным проявлением, поскольку в цветке лотоса, который растет из его пупка, рождается Господь Брахма и далее создает все творение. Поэтому для него как раз внешняя энергия — это и есть вот это внешнее проявление материального мира. То есть он наслаждается как игрой, да, получается? То есть играючи творит, играючи поддерживает, играючи разрушает. Правильно я понимаю? Спасибо. Is it correct understanding that this whole thing is his pastime? So he's just like doing pastime, creating, maintaining and destroying at the end. Yes, it's also Lila. Да, это Лила. The creation is also a lila, yes. Творение — это тоже лила. Before we try to understand his rasa lila, we should first of all understand his srishti lila, the pastime of his creation. Шришти, right? Перед тем, как пытаться понять раса лилу Господа, мы должны понять Шришти, его лилу творения. Yes, it's all his lila. Это все его лила. And Garbhuddha Keshai Vishnu is just another expansion of Lord Krishna. А Гарбхуда Кашая Вишну — это еще одна экспансия Господа Кришны. In the 10th chapter of the Bhagavad Gita, Lord Krishna is describing all of his vibhutis, all of his opulences, and then at the end, he says, with a single fragment of myself, I pervade and support the entire creation. So that single fragment is the Paramatma. В 10 главе Бхагавад-гиты Господь Кришна перечисляет все свои вибхути, свои проявления своего великолепия, и в конце он говорит, что всего лишь одной своей частицей я пронизываю и создаю и поддерживаю все творение, и под этой частицей подразумевается параматма. And that Paramatma means Shirodakashaya Vishnu. Paramatma — это Shirodakashaya Vishnu. Here we're talking about Garbhudakashaya Vishnu. It's the same Vishnu. It's the same Vishnu, but just different function. Здесь мы говорим о Гарбхудакашая Вишну. По сути, это один и тот же Вишну, но исполняющий разные функции. Okay. Ага, окей, спасибо, Гуру Махарадж. Так, в чате, да? Так, Харе Кришна, мои поклоны, примите ваше святейшество. Спасибо большое, что уделяете время, даете лекции. Насколько важно задавать вопросы духовному учителю или представителю духовного учителя? Харе Кришна, please accept my humble obeisances. Thank you for giving your time and give lecture. How much is it important to ask questions from a spiritual master or a representative of a spiritual master? Yes, that is how you approach the spiritual master, that you come before him with questions.
Это именно то, с чем вы и должны обращаться к духовному учителю. Вы обращаетесь к нему с вопросами. Just like Maharaj Pariksit had questions for Sukadeva Goswami. Здесь мы видим, как у Махараджа Парикшит будет задавать вопросы Шукадеве Госвами. So devotee should be inquisitive. Prabhupada would say intelligent people will have questions and they should come before the spiritual master, bring their questions. Преданные должны быть такими вопрошающими. Шрила Прабхупада говорил, что признак разумного человека в том, что он задает вопросы. Поэтому, когда мы встречаемся с духовным учителем, мы должны задавать ему вопросы. Так, Хари Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, примите поклоны. Спасибо за лекцию. Какой лучше принять пост во время Бишма Панчики для удовлетворения Господа? От каких продуктов лучше отказаться? Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances. Thank you for your lecture. What is the proper way of fasting during the Bishma Panchika? For satisfying the Lord, what kinds of food should we refuse? Well, usually on the Ekadasi you should do the fasting, and then after that you should just eat fruits and roots. Can you repeat it, please? So the full fasting on the Kaddish, right? Yes, you should observe some kind of fasting on the Kaddish. No grains, no beans. You can do full fasting if you can. It depends on your health. Вы можете начать пост с экадыши, либо питаться просто экадышным просадом, либо принять полный пост в зависимости от состояния вашего здоровья. You have to consider your health, what you're capable of doing. Вы должны принимать во внимание свое здоровье, на что способно ваше тело. And the way they do it in Mayapur, after the Ekadasi, then they will just eat fruits and roots. В Майпуре после Экадаши они принимают только фрукты и коренья. And that will be for 4 days. The first day is Ekadasi, and then 4 days until the end of the Chaturmasya. Just eat fruits and roots. То есть первый день мы соблюдаем экадыши, и оставшиеся 4 дня можно провести на фруктах и кореньях. And the purpose is to increase our devotion to Lord Krishna. И цель всего этого — это усилить нашу преданность Кришне. So we want to do more hearing and chanting. Поэтому мы должны также больше слушать и воспевать. Okay. I have to stop. I think. Is there more questions? Yes, there's one. Should I read? Yeah. Есть такая версия, что все, кто живет в святых местах, возвращаются домой к Богу. Насколько это правда? There is an opinion that everyone who lives in the holy places can go back to Godhead. Is it right? Is it true? Well, it's not just living in the holy place, but how you live.
Вопрос не только в том, что вы живете в святом месте, но и как вы там живете. You have to live according to the Shastra. You have to be willing to hear and chant. Certainly there's an opportunity to do these things living in the holy place. You get a lot of opportunity to improve because you're living in a holy place. So, but some people, they live in the holy place and they don't do anything. They don't do any hearing or chanting. They just waste their time. Живя в святом месте, вы должны жить по законам шастр и иметь желание слушать и воспевать, поскольку святое место представляет огромные возможности для этого, и там это делать легко. Но многие люди живут в святых местах, но при этом ничего не делают, не слушают, не воспевают и просто впустую там тратят время. Srila Prabhupada told us, you don't go to Vrindavan just by buying a ticket. You have to change your consciousness. Шрила Прабхупада говорил, что во Вриндаван не попасть, просто купив билет. Вы должны сначала изменить свое сознание. It's not just living in the holy place, but it's living the life of the devotee, which will take you. К Богу не попасть, просто проживая в святом месте. Вы должны жить там жизнью преданного, быть преданным. Srila Prabhupada said he was always in Vrindavan, because he was always thinking of Krishna. Шрила Прабхупада говорил, что он всегда пребывал во Вриндаване, поскольку он всегда думал о Кришне. So you're going to live in Vrindavan, you should want to think of Krishna. Take advantage of being in Vrindavan, to think of Krishna. И если вы хотите жить во Вриндаване, то вы должны хотеть думать о Кришне и пользоваться преимуществом проживания во Вриндаване, чтобы думать о Кришне. Mm-hmm. So our temples are also like a holy place. Наши храмы — это тоже святые места. Being with devotees, surrounded by the deities, then it's like a holy place. Там мы попадаем в окружение преданных и находимся рядом с божествами, и это все равно, что попасть в святое место. There are no sinful activities. Там не совершается греховных действий. So we want to live in that kind of place. Okay. Мы бы хотели жить в таких местах. Спасибо большое. Okay, so thank Madhurya Lila Mataji for translation. We thank all the devotees for their questions. And we pray you'll have a good week in Krishna consciousness. See you next Спасибо week. Спасибо большое за вопросы. Желаю вам хорошей недели в сознании Кришны и увидимся через неделю. Шрила Прабхупада ки джай. Спасибо большое. Хари Кришна, спасибо большое, примите смиренный поклон, спасибо за перевод. Хари Кришна.